Вот, да. Едем. Сплошной вереск. Еще поля не кончаются. Пригласил свои владения, у него богатый дом, винный погреб. И он там всех угощал. Вот такое, только там не про виски, там было про вино. Это происходило дело во Франции. И друзья решили над ним пошутить. Они проникли в его погреб. Ну, шутка была злая. И со всех бутылок сняли этикетки, перепутали все бутылки. Вот вересковые. Нет. В реальности.